Голова Севастопольської міської держадміністрації Володимир Яцуба розповів журналістам про результати робочої поїздки до Києва, під час якого голова виконавчої влади міста взяв участь у розширеному засіданні кабінету міністрів, яке проводилося під керівництвом президента України Віктора Януковича. Детальніше про підсумки здійснення державних соціально-економічних програм, нові проекти, інструменти і терміни їхньої реалізації, а також проблемні питання, що турбують безпосередньо Севастополь і Севастопольців, далі у програмі. По предварительным итогам город Севастополь занял шестое место в Украине по экономическому развитию. Общее место 19 по инвестиционной деятельности 19 по государственному бюджету, по финансам государственным. Первое место. Приятно сказать, что э, по рынку труда мы заняли третье место в Украине, поставили задачу, чтобы мы буквально за неделю, за две э, собрали документацию по объектам, которые э, будут финансироваться в этом и в следующем году. Крупные объекты. У нас они готовы, вы их знаете, я их еще раз назову, которые мы будем предлагать для э, софинансирования из... Э, бюджетом Украины. Это, конечно, камышовая, реконструкция камышовой котельной, это газификация Байдарской долины, это очистные сооружения Балаклавы. И четвертый объект – это окончание объездной дороги Максимум удачи. Вот те четыре больших объекта, которые мы планируем. Здравоохранение. В этой области Севастополь, я считаю, добился определенных результатов, хотя еще, конечно, непочатый край работы. Особенно сельская медицина, особенно оборудование, которого мы ждем. Вот. Кстати, сегодня, завтра, завтра приходит Ташиба томограф большой разрешительной способности, которая позволит диагностировать в том числе онкозаболевание. Помещение готово. В разрезе этой, всех инициатив президента завтра мы принимаем с официальным визитом в севастополь Вилкова Александра Юрьевича, вице-премьера правительства Украины, который будет в том числе и в больнице в первой. И я буду ставить вопрос по проплате 6 миллионов для окончательного. Оборудование вместе с Томоров в больнице. Мы успели поменять все скорые помощи. И даже реанимационные автомобили бесплатно получили. Мы отремонтировали центр управления. И самое главное, что нам осталось практически выполнить один пункт, это оснастить GPS приборами для того, чтобы четко контролировать нахождение транспорта и решать вопросы. Мы, кстати, машины, более 30 машин сейчас распределяем на поликлинике, потому что скорой помощи поликлиники, они должны быть увязаны транспортными возможностями. Нам нужно в этом году будет три детских садика пустить и больше 60 групп открыть для того, чтобы где-то около тысячи детских мест детских дошкольных учреждений открыть, чтобы развязать хотя бы определенную категорию детей, чтобы не было проблем с очередью. Задача наша за эти две недели подготовить документацию, выехать в Киев и согласовать, потому что готовятся поправки бюджета, готовится распределение капвложений и субвенций, которые не распределены. Называют разные суммы возможности государства в этом году, но сумма очень приличная. Инвестиционная привлекательность. Задача, если анализировать выступление президента, он очень жестко подошел к тем чиновникам и тем структурам, которые тормозят дорегуляцию в разрешительной системе для бизнеса. Судя по выступлению, я понял, что он глубоко владеет этой ситуацией, в том числе и теми структурными подразделениями центральных органов исполнительной власти, которые пытаются уже завоеванные бизнесом свободы для предпринимательства, пытаются снова накинуть на них петельку для того, чтобы регулировать различными подзаконными актами и ведомственными регулировать лицензии, дозвелы и так далее и тому подобное. Поэтому и у нас большое поле деятельности для проблем с работой, освобождения бизнеса от различных требований ненужных. Это продолжение освоения нашего разрешительного центра, который мы построили специально для того, чтобы люди могли в одном месте получить все необходимые административные услуги. Вот это, я считаю, самая большая проблема. Ну, вы знаете, большая проблема в земельных вопросах, потому что нам досталось 4,5 тысячи дел, кучи такие вот в углу, прямо в этом в архитектурном управлении. Вот. И мы значительную часть их разгребли, но там еще масса нерешенных вопросов. И самая большая проблема связана с тем, что мы принимали решения, где участки на участке находят, и разобраться кто из властей имущих принимал решение более законное на одном и том же участке, это большая проблема. Что мы делаем? Мы сейчас значительно ускорим решение земельных вопросов, что касается выделения людям. 6 соток, 10 соток, вот такое. Это сейчас будет поставлено на поток, и это мы значительно упростим процедуру для тех людей, которые обращаться обращается или за новыми участками, или за оформлением того, что 20-15 лет было их, но по каким-то причинам не оформили участок земли, например, под гаражом, который там стоит 20 лет, или под домом. Вот. Слава Богу, продлили инструкцию по оформлению построенного жилья раньше. Вот. Поэтому у нас это тоже поле деятельности. Но ну, если говорить об отраслях, то, конечно же, требует большего внимания развития портового хозяйства, которое, к сожалению, упирается в взаимоотношения между Россией и Украиной по межправительственным соглашениям и направление развития аграрного бизнеса. Это известные вам розданные земли, которые не эксплуатируются хозяевами так называемыми, вот это та проблема, которая сегодня существует. Ну и, конечно, продолжение улучшения системы здравоохранения, детства, того, о чем я уже говорил.